здесь, у нас детский батут, ворка. Ну, хорошо, что ребенок не здесь был, потому что так бы... Окно, оно тоже оказалось целое, оно просто упало на батут. Ну, и уже убрали, оно было тут еще все. Примет как необычно. Обычно как прилет, ну, громко оно и все. А тут оно несколько секунд, такой гул трясется и все сыпется, и непонятно, что происходит, и все, как бы я выскочила с ребенком, вижу, что везде осколки. Все пострадало. Стекла, двери, капот. Страховка есть, но страховка узнавали, она не покрывает такие случаи. Переехали сюда, здесь мы квартиру однокомнатную. Я думал, и дом сложится. И все. Дым, задымление. Ну, та сторона, где мы там, у нас стекла целы остались. Быстро собрались, он взяли вещи такие, ну, паспорта, документы и выскочили на улицу. Теперь куда даже? Непонятно, куда бежать. Бахнула два раза и но по... ну, мы гуляли с собакой мы сразу побежали только не знали куда бежали я в одну сторону собака в другую потом нашла собаку идем и видим что у нас нету окон ни в кухне ни в комнате с рамами вылетело, у меня там старое стекло а в комнате пластиковое ну вылетело тоже отошло На центр міста Краматорська серед поранених є дві дитини 2008 та 2018 року. Осколкові поранення, склон посильнути людей, просто є будівельні матеріали для того, щоб можна було заоблаштувати повністю все зруйновано ворогом, всі квартири, щоб привезти їх до влади, щоб люди могли де можливо, залишитись в до своїх домогосподарствах. Якщо неможливо, наприклад... І, ти квартири людям буде надана волоковувати, де вони можуть знаходитися, де вони можуть жити. Я була У Меня піднялося давление. Сейчас пошла выпить таблетку от давления от сердца. І пришла в спальню, только легла. Ну, минут п'ять, наверное. И взрыв какой і взривка укновила, мені на голову упало. Все, Всі харізикують. Голова сильна. Рога на рана голови. Ну, я думаю, я хорошо отделалась. удивительно просто. Я просто сама удивляюсь, як так Боже, милость, навіть до нас надійшло двоє дітей, ми їх поклали у відділення, та троє дорослих. От зараз одна тя... в середньому ступені тяжкості, інші всі легкі. Різані рани масивні. Це жінка. Так, це жінка. Скільки років? 55-го року народження. Загрози життя зараз немає. Хлопчик 16-ти без операції обійшовся в інших, всіх оперували. Ми були якраз в спальні, сиділи з мужем. Воно зі комп'ютера, а я на дивані. знаете, мы на рубашке родились, потому что оба живы, мы успели попадать, увидели, что, мы так поняли, что взрыв где-то. Ну вот у нас вот, на четвертом этаже все окна вылетели, и спальня с стороны вообще, дверь полностью вырвала. Мы ДСП получили, клеенку, будем сами заделать, потому что мы не хотим судить, сейчас Ну ты Ну я хочу дома, у нас свет есть. Yeah